Мы сегодня находимся на форуме поддержки предпринимательства и инноваций в Глубокском районе. Форум проходит при поддержке инициативы Восточного партнерства «Мэры за экономический рост». Но, по сути дела, в рамках реализации проекта на территории Глубокского района создание центра поддержки предпринимательства и инноваций в Глубокском районе. Инициатива «Мэры за экономический рост», собственно, название говорит само за себя, потому что основной целевой группой, основным получателем помощи в данном случае выступают местные органы власти. А на сегодняшний момент это та реальная сила, которая способна ускорить экономическое развитие на местном уровне. Это те люди, которые реально работают с населением, с бизнесом, и которым они доверяют. Мы работаем с местными властями, поскольку они являются проводниками лучших идей, они носители, по сути дела, прогресса, являются носителями положительных изменений в обществе как на уровне национальном, так и на уровне местном. На 3 года рассчитан проект. По результату 3 лет мы должны реализовать не менее 10 стартапов, поддержать в развитии, обучить не менее 300 слушателей в рамках нашей школы бизнеса. Мы должны создать не менее 100 новых рабочих мест. То есть эти рабочие места должны быть созданы именно с участием Центра поддержки продвижения предпринимательства и инноваций. Также в целом это физически должен сам работать центр и существовать интернет-портал, который еще долгое время после завершения проекта должен действительно помогать в развитии предпринимательства в Глубокском регионе. Я вижу, что вы тоже на правильном пути. Вы тоже создаете сначала экосистему развития предпринимательства, создаете инфраструктуру поддержки. И в дальнейшем я уверен, что вы найдете свою нишу и придумаете свой магнит такой, чтобы в Глубокое приезжали из Минска, из Витебска, и из Даугавпилса. Будут посещать город, молодые семьи будут выбирать город как место жительства, как место развития своего бизнеса. И это позитивно, что Евросоюз нам дает такие возможности. Следите за новостями на портале городвитебск.бай.